выходные дни ввели по всей России, чтобы люди максимально оставались дома. Это необходимо, чтобы снизить темпы распространения в стране коронавирусной инфекции. Число заразившихся и умерших возрастает. Выступая с обращением к россиянам 25 марта, президент Владимир Путин подчеркнул, что безопаснее всего сейчас просто побыть дома. Повторю, длинные выходные предусмотрены именно для того, чтобы снизить скорость распространения болезни. Обращаюсь ко всем гражданам страны. Давайте не будем поступать, полагаясь на наше русское авось. Не думайте, пожалуйста, как у нас бывает, меня это не коснется. Это может коснуться каждого. И тогда то, что происходит сегодня во многих западных странах, и в Европе, и за океаном, может стать нашим ближайшим будущим. Все рекомендации необходимо обязательно соблюдать. Надо поберечь и себя, и своих близких. Проявить дисциплину и ответственность. И, поверьте, самое безопасное сейчас – побыть дома. Именно этого ждут власти от жителей страны в ближайшие дни. Остаться дома россиян должны побудить не только призывы властей, но и ограничения с 28 марта по 5 апреля. Закрыты для посетителей кафе и рестораны, салоны красоты и подобные им учреждения, а также большинство непродовольственных магазинов. Уже закрыты культурные и развлекательные учреждения, бассейны и фитнес-клубы. А стоматологам разрешено оказывать экстренную помощь. В Якутии эпидемическая обстановка сложная. Власти республики призывают все население соблюдать все санитарные правила, ведь распространение инфекции для малочисленной республики очень опасно. С таким же призывом к якутянам обратился солист группы «Чингисхан» Штефан Трек, который проживает в Испании. Группа приезжала в Якутск в январе прошлого года. Артисты остались довольны приемом и до сих пор поддерживают связь с организаторами гастролей из Якутии. В самой Испании обстановка с коронавирусом очень тяжелая. Солист группы «Чингисхан» Штефан Трек любезно согласился ответить на наши вопросы. Здравствуйте, Штефан. Здравствуйте, Евгений. Как у вас дела? Дела прекрасно. Как ваше здоровье? Как здоровье у вашей семьи, у ваших друзей? Я чувствую себя прекрасно. Спасибо большое. Я знаю, что вы, все жители Якутска и во всем мире, переживают сейчас очень тяжелые времена. Но моя семья и вся наша группа в полном порядке. Я счастлив это слышать. Потому что мы бережем себя в данный момент, и это очень важно. Я надеюсь, с нами ничего плохого не случится в эти дни и спустя несколько недель. Мы молимся об этом каждый день и надеемся, что ситуация изменится, чем скорее, тем лучше. Потому что вы знаете, что мы обычно много гастролируем, путешествуем по миру. И данная ситуация для нас не характерна. Когда мы вынуждены оставаться запертыми дома. Мы знаем, что сейчас в Испании очень тяжелая ситуация. Сколько людей сейчас заражено? Сегодня я смотрел новости, и там передали, что заражены 56 тысяч человек. И это только в Испании. Мы живем на Майорке, на острове. Здесь ситуация не такая плачевная. Зараженных коронавирусом здесь не так много. Самое большое число заражений сейчас в Мадриде, в столице Испании. Но вы знаете, что количество заражений растет как снежный ком. Один человек в среднем заражает 3. Да, подобно геометрической прогрессии. Да. Как люди ощущают себя в вашем городе? Каково настроение? В настоящее время все понимают серьезность ситуации. Люди стараются сохранять спокойствие. Никто не впадает в панику. Но, если честно, мне страшно от осознания того, что если эта ситуация не улучшится в течение нескольких недель, то люди могут просто сойти с ума. Поскольку быть запертым в течение многих дней –
это очень тяжело морально. Запертый в 4 стенах, человек становится агрессивным. Сейчас, к примеру, если вы выходите, чтобы купить еду или что-то еще, охранник в супермаркете сначала сдерживает вас у прохода. Только потом, спустя некоторое время, он разрешает вам пройти внутрь. Таким образом регулируется количество людей внутри супермаркетов. Когда вы входите внутрь, вы проходите процедуру дезинфекции. Обеззараживаете руки, надеваются перчатки. Только после этого вы можете совершать покупки. Причем ходить по магазинам разрешено только одному члену семьи, никак не всей семье. 2 или 3 человека не могут ходить за покупками, только 1 человек. С одной стороны, это мудрое решение. Да, поскольку в Испании сейчас количество зараженных одно из самых больших в мире. Причем положение с каждым днем становится все критичнее. И делать это сейчас чрезвычайно важно. С каждым днем количество больных растет и растет. Я беспокоюсь за своих друзей в России, так как схожую ситуацию мы наблюдали в своей стране. Все начиналось с нескольких сотен больных коронавирусом. Еще недавно у вас было 200 больных, сейчас 900. То есть в России та же ситуация, которая была в Испании 3 недели назад. Совершенно верно. Мы обгоняем вас на 3 недели. Мне очень сложно задавать этот вопрос, но я должен спросить вас. Есть ли у вас друзья или знакомые, которые болеют коронавирусом? Расскажите о них. К счастью, никто из моих близких. Но я слышал, что один из наших соседей, который живет в 500 метрах от нас, болеет. Он живет в Пальма-де-Майорка. На данный момент это самый близкий случай для меня. И я благодарен Богу, что никого из моей семьи, из моих друзей эта болезнь не коснулась. Слава Богу. Но нельзя забывать, что это может случиться каждый день. Мы должны быть настороже всегда. Заболевание коронавирусом по симптомам может быть схоже на обычный грипп. Многие, кто уже заражен, испытывают лишь легкие симптомы, небольшая головная боль, кашель. Да, это как обычный грипп, которым мы болеем каждую зиму. Сейчас каждый стремится провериться на коронавирус, и у многих он выявляется. Количество зараженных растет неуклонно. Опасность в том, что человек может подумать, что у него обычный грипп. А умирают прежде всего старики, люди со слабой иммунной системой. Может быть, у меня есть друг, который заражен, но он еще не проверился. Эта ситуация касается всех. Может, и у вас есть друзья, которые болеют. Скажите несколько слов для наших радиослушателей Радио России Саха и для всех якутян. Да, конечно. Это мое пожелание ко всем нашим друзьям, поклонникам из России, особенно тем, кто живет в Якутске. И в частности, вы, Евгений, очень хороший наш друг. Прошло чуть больше года с того момента, когда мы были у вас в Якутске. Мы до сих пор добрым словом вспоминаем наш фантастичный концерт. Это было просто потрясающе. Мы встретили очень теплый прием. Вы очень хорошо встретили нас. Мы просто прекрасно провели время. Сейчас мы очень скучаем по нашим друзьям в Якутии. У нас есть фанаты по всему миру, но в России поклонники особенные. От вас мы получаем столько любви, и когда мы приезжаем к вам, вы всегда очень тепло нас встречаете. Я скучаю по всем вам. Я надеюсь, я молюсь каждый день, чтобы ситуация с коронавирусом улучшилась. Пожалуйста, берегите себя, свои семьи, свое окружение. И настанет день, когда мы снова встретимся. Мы любим вас очень сильно.
Передайте привет Вольфгангу, Рене и всей вашей команде. Они тоже передают вам огромный привет. Мы живем в одном доме с Рене, так что у нас есть возможность видеться. Но вот увидеться с Лайлой, Деннисом, Вольфгангом, Таней сейчас нет возможности. Мы общаемся через Skype, WhatsApp и Messenger. И это немного странно для нас, потому что обычно мы видимся каждую неделю. Мы единая семья Чингисхан, но сейчас мы по раздельности, и это странно. Ну что ж, я был счастлив услышать ваш голос, увидеть ваше лицо, и это большая честь для нас поговорить с вами. Берегите себя. Также это большая честь для меня. Я надеюсь, что очень скоро мы увидимся снова. Мы тоже надеемся на это. Спасибо. До свидания. Уважаемые якутяне, соблюдайте все санитарные нормы и правила. Не выходите из дома без необходимости. Если вы почувствовали себя плохо, звоните в участковую поликлинику, и к вам придет врач на дом. В случае других вопросов по коронавирусной инфекции действует круглосуточная горячая линия Минздрава Якутии 8 800 100 ровно 1403.